Осторожными движениями по звуковому кольцу, голове и короне. Это название деталей колокола. В кадре снежная и точная копия инструмента. Где-то порядка 2 метров. Нам всегда мало. Я бы еще больше сделал. Улица Княгининская, 8. Никитская церковь. Высокий снежный колокол – украшение ее храмовой территории. Доброе дело сделал Валерий Киселев, мастер художественной резьбы по снегу из областной столицы. Снег, конечно, капризный материал. С одной стороны, можно порадоваться мастеру по снегу, что зима такая снежная, кто-то в огорчении, мы наоборот. Но с другой стороны, эти перепады температурные, они как раз очень сильно влияют на качество того блока, из которого предстоит что-либо сделать. То есть его степень сцепления.